Вообще, мне как бы запрещают об этом рассказывать на самом деле, но я поделюсь. Выходите на линию в часы пик, выходные и особенно, когда погода нелетная. В это время тарифы взлетают до небес, а заказов пруд-пруди. Экономьте на топливе, заправляйтесь через Яндекс.Про. Это не просто скидка, а еще и плюс 4 к рейтингу. Две выгоды в одном флаконе. Рейтинг всему голова. Держите его высоким, чтобы первым видеть самые вкусные заказы. Следите за показателями приложения, не запускайте. Техника решает. Мощный телефон и быстрый интернет ускоряют навигацию. Тут все просто. Меньше простоев, больше заказов, выше твой заработок. Оформите самозанятость, платите всего 4% налога и спите спокойно. Налоговая сама все посчитает, и деньги вы будете выводить без задержек. Внедряйте эти советы в жизнь, и тогда ваш доход точно взлетит. Хочешь увеличить свой доход доставки? В нашем сообществе «Богатый курьер» тебе помогут. Информация на экране.